Всем привет, ребят, с вами я, Беларикс, и сегодня мы будем проходить... Всем привет, ребят, с вами я, Беларикс, и сегодня мы будем продолжать проходить SCP Secret Files. Карл Астана. Нет, блять, Карл Нурсултан, ну, как говорится, да. Продолжаем. SCP 660. Глиняная матка. Фаянсовую урну, неправильная формула, стоит 23 сантиметра. И чё? Сейчас посмотрим, что это. Точно, это прошлый челик кто-то. Нейтрализован. А кто это? Что он делает? Человеческого зародыша, который был выведен. Ладно. Новый какой-то. Приложение 143/1. Деревья были выращены вместе с побегом, полученные от деревьев из провинции Ямато, Япония, в 1905 году. Деревья, от которых взятые семена, принадлежали семье мечников-традиционалистов, считающих себя потомками легендарного создателя мечей по имени Макуня. Я о чем это? Дерево какое-то? Дерево, молодец. Окей. Какое-то крутое дерево. Все готово. Нифига, 1800 градусов оно не плавится, типа. Офигеть, кто-то попытался плавить дерево. Нормально. Что это? Что это такое? Какой-то это этот, как его? Типа с батончиками это какая-то фигня. Либо еду, либо напиток, ничего другого получить не удалось уже. И на этом мы закончим. Нет заданий. Все, друзья. Зоя уже без 5-4. Иду. Ген, ты с нами? Не-а. Я пас. О чем вы? Эй, Карл. Мы собираемся на ежемесячную лекцию. Ежемесячную лекцию? Каждый месяц фонд приглашает какую-то знаменитость, чтобы провести лекцию. Поделитесь новыми знаниями и аналитикой по SCP. В этом месяце они позвали доктора Тревора. В фонде его очень высоко ценят. Занято тогда я с вами. В смысле? Занято. Я скину тебе ссылку на лекцию, секундочку. Окей, давай по этой 1672 какой-то SCP. Так. Что же это за SCP такой? Сверхкрутой, походу, какой-то. Если так долго грузит. О, хата чья-то. В этом мире есть много историй. Одни известны во всем на свете. Другие покрылись плесенью и знакомы паре других человек. Очень громко что-то. Сегодня расскажу вам историю, которую еще никто не слышал. Настоящую, полную загадок, чудес и приключений. Ага, круто. А после вы сами станете хранителями этой истории. Круто. The story takes place in a world of long ago. The hero of our Жил-был на story свете is a маленький little мальчик, звали его boy. Даниэль. His name is Daniel.
One day, Однажды, out ни of с того ни nowhere, с сего, Daniel got a Даниэль serious тяжело case заболел of ветрянкой. chickenpox. Ну да. It made him Все его look like тело a покрылось strawberry. крапинками, как у To make клубники. sure he didn't Чтобы он не spread it to заразил others, ненароком других Mrs. ребят, Page, the директор principal, приюта had him мисс Пейдж isolate отвела ему in an место на attic. чердаке. And so, Там in он и the жил attic he lived, один-одинешенек. all on his own. Mr. Daniel, Даниэль, while up на here чердаке у in вас this будет уйма attic, времени, чтобы you'll have упражняться в игре plenty на of флейте. time to practice your penny whistle. I hope you practice Надеюсь, вы well проявите and усердие и prepare for подготовитесь к next фестивалю month's art искусств, что в festival. следующем месяце. But Mrs. А миссис Page, Пейдж, the melody is эта so мелодия такая difficult. грустная. Don't give up, boy. Выше нос, You юноша. don't Не give up не before сдавайтесь без you боя. fight. Д. А, просто Daniel прелестно. was reluctant at first, Поначалу Даниэлю but не he хотелось, trusted но Mrs. он доверял Page, миссис and Пейдж he и knew знал, he что should ей надо listen. слушаться. and so he practiced the penny Он whistle. брал флейту и занимался. Нифига себе! Это слишком сложно. Блядь. Д. Ф. С. Блядь. С. Блядь. Я не успеваю, блин, это сложно, но... Так, блядь. Что происходит? F. Бой. Suddenly, he heard some strange noises in the corner of the attic. Huh? Who's Кто there? там? Daniel decided to go Даниэль решил over and подойти take a поближе look. посмотреть. Ага. Реально? Нифига прикольно, кстати. Давайте, может, посмотрим. Да ладно, пофиг. По-моему, приколов вообще нету никаких. Что тут? Ладно, пойдем. Это медведь. It was a Там mousetrap, лежала мышеловка. and there was a red Красный origami дракон paper внутри. dragon inside of it. Давай освободим его. Daniel carefully removed it. Вытащил его. Ага. It was marvelous and beautiful. The Да. only problem was part of its wing Давай was починим. damaged. Какой-то картон, But что ли. Daniel found a way to repair it. О чем это вообще? Это какой-то мультик, что ли? Боже мой. Выберите предмет для починки дракона. Что тут? Это надо? Все. Daniel held the repaired paper dragon high, high up in the air, imagining that it soared over all the world below. He played and played with the paper dragon. Wee! Woo! Dragon! Soar! In the warm afternoon sun, Daniel had to fight his eyelids just to keep them open. Спать захотел? Could it be? Это правда? Or is this all мне всё just a dream? The next day, На with другой день, boredom and loneliness Замешав weighing him скуки и down, одиночество, he began to он fiddle решил with the old повозиться radio. со старым радиоприемником. Наш город расположен на равнине Так, землетрясение часто хотел прикладывать зон разломов, все успели прочитать, да. A scrunched up ball of Нога paper мальчика rolled over to his подкатился к feet. бумаге. Where did this paper ball come from? Just as Daniel went to pick it up, the ball suddenly came to life, Ух ты, and it rolled away. укатился. Daniel chased after it. Капец, он укатился. Угу, все, сейчас, подожди. Сейчас подниму точно.
робот какой-то. А ну-ка, стой. Чего? Алло! Как он его поднять? Ты что, смеешься? Да ты... Почему ты его не поднимаешь? Да, все. Just as he was about to seize the rolling paper ball, suddenly, terrible sparks erupted from it. Before his very eyes, the paper ball began to grow bigger. Злой шарик. Он обиделся на то, что мы его пытались схватить, видимо. At that moment, a red... Извиняюсь, ребят. Пришлось отойти. Даниэль окинул взглядом красную фигуру. It had a sticker И on заметил its на fluttering ее wing. трепещущую was the крыле paper dragon. полоску липкой I бумаги. wasn't dreaming. Ты кто принесу? Thank you for saving me. Daniel was grateful and very happy. He walked closer to the paper dragon, but the paper dragon То есть seemed дракон timid and что-то afraid. сделал с этой and backed бумажкой, away. короче, она Just then, Daniel had an idea. Какая же He took идея? out his penny whistle and slowly played a tune. Ой, нет. Ой, не надо, ребята. Ладно, хер с тобой. Что там, желтое будет или что так? Как-то так. Сосредотачиваемся. Ёшкин. Ёпта. Что ж такое-то, а? Не играть мне в осу, пацаны. Это точно говорю. Опа. Опа, опа, опа. Опа, опа. Опа. Ай, молодец, ай, молодец. Все, красава. Косарь. The paper dragon enjoyed the sound very Очень much. понравилось. Ну, хорошо. It began to move along with the rhythm, flipping up and down in the air. А в Soon чем... the two were playing and dancing, just like old friends. Подружились уже. Охуеть. The paper dragon traced out a beautiful arc in the air, communicating with Daniel in a unique way. Ха. My cherished friend, Ха. after many long years, Вдруг наконец-то мы finally снова meet встретились again. после стольких лет. Tell me, Расскажи, how has your как твоя family been? семья? A great thank you Большое for спасибо, playing что that сыграл music за for меня. me. You know how I Знаешь, как я love the люблю beautiful слушать rhythm of that instrument. Почему But we ought to take но мы должны быть precautions, осторожны, as the чтобы room не is страдать. not stable. Do you still remember how как the room работает? works? You're welcome to visit anytime. The piece of paper then changed back into the shape of a paper dragon and flew into the cardboard box. Это The комната? box closed shut, and a calm silence was restored to the attic. Daniel rushed to find a watercolor pen and marked the box with excitement in his fingertips. Не открывайте, да? Здесь... Здесь, короче, дракон. Да. Over the next few days, the paper dragon came out often to play with Daniel. During this time, Daniel introduced many of his friends to the paper dragon. А его никто не навещал, то есть, да? That cat's name is Mrs. Carter. Ever since I secretly fed her some fish for dinner, we've been good friends. That's Duke, Mrs. Jessica's pet. He doesn't like rainy days or Mrs. Carter. Only smoked sausages for his taste. And now we are friends too.
My name is Daniel. What's your name? The paper dragon flapped its wings, as if it didn't understand him. Well, since you like the sound of the penny whistle so much, why don't I just call you Penny? I'll keep practicing to make it sound better. Да ты чё издеваешься? Daniel and Penny then played baseball together in the attic. Let's play cat. Ты сейчас его убьешь. Этим бейсболом. Давай в окно. Давай в окно сразу. Нормально. А ну-ка. В окно давай. Опа. Молодец. Давай-ка куда-нибудь. Все. But just as they were in the middle of enjoying themselves, a violent shaking suddenly rose from the ground. The stubborn earthquake is back at it, folks, and it seems even stronger than last time. At this moment, the box suddenly shot open, and thick clouds of smoke billowed out, followed by several paper balls. Penny attacked the paper balls without a moment's hesitation, and promptly threw them back into the box. Penny then flew around in front of Daniel and rushed right back into the box. As the box closed, the earthquake stopped. Facing a friend's farewell without a formal goodbye, Daniel felt confused and lost. He moved the box to the center of the attic. Facing it, he practiced his penny whistle day in and day out. Никто не приходил, да? Да. Куда он такой летел? As the days went by, Daniel's playing became smoother. О, круто. One day, the box suddenly began to move. О! А кто ж тебя спасет-то теперь? Huh? Что это? 1, О, 2, 4 дракона? 4. This time there were 4 paper dragons. Круто. But they weren't alone. Enemies began to jump out of the box too. Earthquake! Another earthquake! This time it's reached a magnitude of 5.8! In that small attic, the 4 paper dragons fought fiercely against the paper balls. Круто. This time, the paper balls used new tactics. They were pulled together into a single monstrous ball of paper. It began to shoot strong bursts of electric sparks at the paper dragons as they flew through the air. As they were hit, the paper dragons fell from the air, one after the other. Seeing the injured paper dragons, Daniel felt very distressed and anxious. Just then, one of the paper dragons painfully started to fly and gathered the remainder of its power. The paper dragon transformed into a great beam of light and dove straight down to pierce through the monstrous paper ball. О чем это вообще не Came понимаю? another paper dragon. The monstrous paper ball was blasted to bits, exploding into smaller paper balls. Trembling, they struggled to escape back into the box. The sacrificed paper dragons were reduced to swirling shreds of paper, and a silence pervaded. Peace and tranquility were restored once again to the attic. Daniel saw the remaining 2 paper dragons lying on the floor, badly wounded. He rushed to grab some stickers and treated them at once. Пойдем ремонтить.
Suddenly, countless paper dragons began to gush from the box. The 2 wounded paper dragons were repaired and began to fly. Like 2 colored threads, they merged with the other dragons, flying in unison. The dragons moved like a tide, flying freely through the attic. Daniel eagerly took out his penny whistle. He showed all his paper dragon friends the results of his hard work and practice. Да ты чё? Ну ладно, ладно. Давно не было. Сосредотачиваемся. О, нормально получается. Все что ли? А, нет. Я ж просто выучил, где буквы эти находятся. Это, в принципе, легко. Я же успел. Или надо было одновременно. Ладно. Неважно. А, да, одновременно. Ладно, ладно. Или пропустил. Ничего страшного. Это вообще похер, в принципе. Все. Как он чудесно на флейте отыграл пианино. Прям шикарно. In the sweet melody of his playing, Daniel felt himself enter into the world of dragons. О! Он попал в мир драконов. Прикол. Заяц. Его сейчас сожрут чисто. Ух ты, бля. Поехал. Фига не гигантский. Так о чем это вообще? Я не понимаю тебя. The paper dragons merged into a long letter and floated down towards Daniel to tell their story. Передать историю. After the last war, the fantasy world enjoyed a long spell of peace and stability. But now, the giants have returned. They have launched ferocious attacks, trying to invade your world through the room. Типа люди, что ли? We are prepared to launch the final defense. Then we will have to destroy your room, for it is the last remaining entryway into your world. Please believe this farewell will only be temporary. We will not be apart forever, and we will never forget our eternal mission of protecting you. Какая грустная история. At that moment, the paper dragons flew back into the box. Daniel still couldn't fully understand what the paper dragons had meant, but he had a vague feeling in his heart that he may never see his new friends again. Жаль, жаль. A few days later, Daniel's chickenpox had fully recovered. He could now play the penny whistle very, very well. But the paper dragons never returned. Положить в сумку. Ну, флейту, наверное. Что еще? А, ну да. Я думал, тут надо типа... Да, прикол, прикол. А, это учебник. Давай, застегивай.
Что случилось? Что случилось? Эу, ты чё? Иди или чё? Чё происходит? В чем прикол? По кайфу. А, гений. Ну все. Возможно, Maybe настало it время was time забыть о to них и leave двигаться дальше. and move on. Действительно. Earthquake warning! Magnitude 6.2! A massive earthquake is hitting our town! All townspeople, Да беги please из комнаты, leave your ты houses чё, immediately беги. and move to safe open spaces! Just then, countless paper dragons shot from the cardboard box. However, it seemed like they were under attack, spinning and falling through the air in confusion. What's happening? Daniel quickly grabbed the stickers out from his bag Чё это они горят? and did his best to heal the injured paper dragons. Почему они горят? Слишком много. Ну ладно. А, коробку закрыть или что? Это... Я не могу ни одного полутать. И одного спать. Все, 3 как раз хватит. 4. Это не просто исчезают. Нет, точно стоит их спасать вообще? Мне кажется... Иди на макулатуру сдавай. Скорее. Paper balls swarmed together and pushed Daniel away, subduing him firmly in the corner. He couldn't move. Не мог пошевелиться. Suddenly, ominous clouds rose from the box, and a violent lightning flashed through the room. The figure of a giant slowly emerged from the thick clouds, and the entire attic became overwhelmed with its evil aura. Злой дурой. The earthquake is growing stronger! Now with a magnitude of 7.1! Heaven almighty! Are we doomed? The giant unleashed its power maniacally. The paper dragons struggled against it, with no means of fighting back. At this critical moment, 2 paper dragons shined brilliantly. Together, they heroically crashed their bodies into the giant. Daniel thought the giant had been defeated by the paper dragons, but soon he found that things would probably not be so simple. The giant's figure could still be seen in the thick smoke, looking evil and terrible. The attacks of the paper dragons had had no effect, and the giant had only grown stronger. They fought back with a new ferocity. The paper dragons were simply no match for it. The earthquake is going stronger! Will this nightmare ever end? Ой, боже. With the paper dragons now all but defeated, Daniel spotted a frail figure in the distance. Знакомый It друг. was Penny. It flew Листок. gently in front of Daniel and affectionately rubbed its head against his fingers, as if this whole crisis had never happened. Ладно, понятно. Daniel felt Воображение like разыгралось. Penny was trying to tell him something, but he didn't quite understand what. Penny then left Daniel and soared into the air with a determination in its wings. Suddenly, the other paper dragons seemed to be summoned. Подмога. They flew through the air, all together in unison,
responding to the call without an ounce of hesitation. At that moment, Penny turned into a great red beam and rushed fast towards the giant. The other dragons followed, shining together like a shooting star. At that moment, Daniel seemed to see a real dragon flying. No! Нет! A huge explosion from the impact drowned out everything else in the attic. The attic rained down with countless pieces of paper, the leftover scraps of the paper dragons. Daniel wanted to collect all of the pieces. He thought he could still fix them. Беги, Даниэль, тебе им уже все не помочь, понимаешь? Просто уйди отсюда, я тебя прошу. Что тут еще? Где? Вот, последний. Сюда. Или это уже... Ладно, не важно. Вот все. Дракон готов. Все, собрали. Goodbye. Прощай, мой друг. Ага. Давай, до скорого. Кошмар закончился, землетрясение прекратилось, слава богу, на скорую спасен. Спасибо тебе, Господи, что я защитил вас. Пожалуйста. Пожалуйста, это я, кстати, сделал. Пожалуйста. Город Н спасен. A few days later, the art festival was held as scheduled. Фестиваль Daniel искусства часа. attended the show Даниэль with his penny пришел whistle. туда со своей флейтой. Да ты чё, ну я не хочу нажимать, пожалуйста. Это хоть и легко, но я просто не хочу. Лети со мной, я исполню сейчас, да. Прекрасное выступление на кожаной флейте. Благодарю. Все, кто тут собрались, благодарю. Дракона тут нет, к сожалению. Да ну. Ладно, насрать. Одной рукой играю. Блин, кто же на пианино мне подыгрывает? Друг мой, наверное. Дракончик. Все, прям идеально вообще. Идеально. О, прям душу вложил в песню. Ничего страшного. Вспоминает. О, чудо. And that's how the story begins. Now, you might be wondering, what happened next? Are there still paper dragons in play? Well, that's a difficult question to answer. But I believe that they are still protecting us somewhere in this world, just like they promised they would, forever, И буду защищать into до eternity. скончания веков.
Аж их закрыли специально, чтобы, не дай бог, защищали. И окей, о чем это? Давайте поясните. А не будут пояснения, окей. Лети, дракон. Какие милые бумажные дракончики, как же они мне понравились. Мне тоже, но что случилось с этими милахами? Прелесть, но где они сейчас? В коробке где-то там запечатаны. SCP-1762 сейчас содержится в институте с исследованием объектов спецхранения, которым руководит доктор Даниэль. Картонная коробка все еще молчит. Даниэль. Лол. Откуда ты все это знаешь, Гент? Я думал, ты не ходил на ежемесячную лекцию. Ага. Гент 2 года исследовал SCP-1662 под руководством доктора Тревора, так что он знает гораздо больше нас. Ого. Эй, я вам уже говорил, мне не подошел конкретно этот SCP. Ой, да ладно, Гент. Серьезно, я так и вижу, как ты перебираешь гору детских книжек со сказками, это уже прелесть. Все, хватит мне работать, пора, но хочу еще раз подчеркнуть. Мне не подошел конкретно этот SCP. Окей, а какой тебе подошел? Я торчу здесь уже месяц и полностью привык к работе, хотя вся моя работа состоит в том, чтобы просто обрабатывать архивы и файлы. Она мне никогда не надоедает. Кроме шуток, большинство архивов довольно увлекательные. В последнее время у меня начались галлюцинации. Я чувствую, как меня кто-то зовет. У этого человека низкий и словно расплывчатый голос. Похоже, он хочет мне что-то сказать. Но я не могу разобрать ни единого слова. По такому случаю я даже хотел сходить к врачу, но Зоя сказала, что это типичный синдром новичка. Мол, через пару дней все пройдет. Очень надеюсь, что так оно и есть. 14.09.2012. Очень надеюсь, что так оно и есть. Да. Шиза не воспалится, я надеюсь. Я не понял, к чему этот SCP, типа, ну ладно. Ну, прикольно было, в принципе. Файлы. Так. Йоркшир, Англия. Окей. Сюда. Почему тут... это SCP-300, класс безопасный. Ну, это слишком легкая работа, в принципе, тут это пару раз Ctrl-C, Ctrl-F, и все, в принципе. Должны ознакомиться к документам на 90Б. Классы Кетер. SCP-090, я такого не помню, кстати. SCP-090, кто это такой? Должна быть сфотографирована сразу же после его изменения. Хз, кто это? О меметеке. Мем как частица информации сам по себе. Мемчик, короче, кого-то убил, видимо. Такое тоже бывает, ребята. Да-да, не удивляйтесь. Мем может убивать. Евклид на безопасный поменяли, окей. Что тут? Нет задания, все. Карл! Что случилось, босс? Нужно разобрать один временный архив. Все остальные в поле, так что придется тебе. Хорошо, я справлюсь. Это очень срочное задание, Карл. Беги. Беги, Карл. Оно выше твоего текущего уровня. Но ты недавно доказал, что в силах с ним справиться. Можете на меня рассчитывать, босс. Запомни. Не теряй рассудка и чувство страха. Хорошо, тогда приступай. Не теряй чувство страха, окей. SCP-239. Большое количество данных. Читать дальше. Читать. Операция по внедрению сознания. План ведьмы. План развития. SCP-239. Животные Африки. Что? А, мне типа нажимать или что? Или как? А, все, окей. Животные Африки SCP, ну да. В чем прикол, я не понимаю. Животные Африки.
что-нибудь такого плохого прям. Я в архив пошел, типа. D6744, please provide your identification code according to the mission letter. 4 and 20 blackbirds. 40. Что? Tell me, Doc, when was the last time this rag on Скажите, my док, head эту was тряпку мне washed? на голове всегда последний раз. D6744, according to the 7th edition of the Security Regulation Amendment, you must first provide your identification code. Otherwise, you will be В executed. любом случае вы будете устранены. Alright. Да, 4 and 20 хорошо. blackbirds baked in a 47-40 pie. заперти. You're a real fan of these formalities. Не бесим. Everything's got to be right by the book with you. Окей. Давай, снимай. Oh, God! Бля. Fuck! О, бля. Бля. О, бля. Mike Donald, Макдональд. consciousness intrusion expert, Сознание. former leader of Бывший командир MTF МОК UP2, АП-2, codename Петух. Spider. А, паук. Now, Данный level D personnel, number номер 6744. Enough of these damn formalities. What the hell you want me to do? Какого черта вам надо? D6744, do you know about the witch plan? Да, I've я heard его the name, сделал. that's all. Название знаю, больше. The plan is under the direct command of O5. Every last detail of the plan is protected by the strictest confidential terms. So what? D6744, what you're about to witness is top secret information of the Foundation. Это животное Африки Hell is точно? going on? Или это прикол какой? Какого хера? A few hours ago, Несколько часов назад something went wrong with the witch plan experiment. The energy of the human anomaly, SCP-239, is out of control and has begun diffusing outward, disintegrating everything it touches. С чем вступает в You контакт. guys Серьезно, seriously ребята. never cease to amaze Давайте me. меня удивлять. SCP-239 Сродни is now a своего ticking рода time bomb. научно-исследовательный She could go off at any moment. А что не так-то? D6744, I need you to enter the consciousness of почему это я SCP-239 to stop туда this иду? bomb from exploding. The neural key is fully charged and ready to enter the target wait, I'm not consciousness following. space. Begin the program. Я ничего не понял. Consciousness What's begins to happening? link. Что происходит? D6744, we don't have much time. 3, 2, concise. Что я там должен сделать? Плана не понял. План офигенный вообще. Кому Мауга. Кому Мауга? Ладно, ребят, думаю, на этом стоит закончить. Продолжим в следующей уже серии. А пока подписывайтесь, ставьте лайки. Плейлист не в комментариях. Плейлист в описании. Телеграм тоже в описании. Все, всем пока.